Любие украинцы, привет! Сегодня давайте поговорим о том, как правильно отправить своего ребенка в детский сад. Поехали! Скорее всего, вы уже обратили внимание на то, что законы в Украине и в Германии отличаются. И именно здесь, в Германии, вы не можете оставаться как мама дома больше, чем три года. Что же это значит? Это значит, что в джоб-центре вы уже не сможете объяснить, что ваш ребенок, например, не готов к поступлению в детский сад, и поэтому вам необходимо остаться дома. По истечении трех лет вы обязаны выйти на работу. Законодательство Германии предполагает два вида отпуска по уходу за ребенком. Во-первых, это мутершутс, тот самый отпуск протяженностью до трех лет для женщины, о которой мы с вами говорили, начинается этот отпуск чаще всего с последних месяцев беременности. Также существует еще и элтерн сайт, работающие родители могут взять этот отпуск оба родителя на протяжении определенного времени и не выходить на работу, а получать пособие по уходу за ребенком. Подробнее можно ознакомиться на сайтах, которые мы укажем. Внизу. В любом случае, для того, чтобы выйти на работу, необходимо заблаговременно позаботиться о месте для своего ребенка в детском саду. Давайте сейчас рассмотрим важные для этого шаги. Первый шаг, который необходимо сделать, это заполнить формуляр Anmeldung zur Förderung von Kindern. Мы оставляем вам ссылку на этот формуляр в описании к видео. Заполненный формуляр необходимо отнести в Jugendamt. Срок рассмотрения 8 недель. Третий очень важный шаг – это осмотр вашего ребенка у педиатра. И также важно учесть, что медицинская карта прививок должна соответствовать медицинским стандартам в Германии. У вашего ребенка должны быть все обязательные прививки. Четвертый шаг, его можно сделать параллельно со всеми остальными, а лучше за несколько месяцев или даже за год до того момента, когда вы решите отдать своего ребенка в садик, вам необходимо найти тот самый детский сад, вашу Киту, которая вам понравится. Сделать это можно также на сайте berlin.de в разделе Кита Навигатор. А ссылку на сайт и на Кита Навигатор мы оставим вам в описании к этому видео. Последний заключительный шаг. Вам нужно дождаться ваучера из Jugendamt и отнести его в киту, которую вы выбрали, в ваш детский сад. А ваш ребенок уже ходит в детский сад в Германии? Поделитесь с нами своим опытом в комментариях. Отправляйте это видео своим друзьям и знакомым. Ставьте нам лайк, если мы вам нравимся. И пометайте. Все будет доброе.